Моя жена — очарование, Господь, спасибо за жену. Она небесное создание, как говорили в старину. Она нежна, умна, красива, и все решительно идет. Попробую я сказать иначе, она мне голову снесет. Но в мире нет ситуаций безвыходных, все проблемы легко разрешить. Я 3 способа знаю, как минимум: наплевать, начихать и забыть.